Мгм. Добрый день, дорогие ребята. Сегодня... Здравствуйте. Здравствуйте. Ой, рада вас слышать. Я приглашаю вас на мастер-класс. Хочу научить вас оборачивать красивые коробочки, чтобы у вас были очень здоровские подарочки к Новому году, чтобы вы могли сами сделать своими руками. Вот, что мне хотелось сказать для начала вам, что, конечно, вот эти праздники, которые наступают, Новый год и Рождество приближаются, но это самые прекрасные, наверное, зимой, и даже, может быть, за весь год. Они все-таки самые торжественные, самые красочные, нарядные. И именно вот в Новый год делаются подарки, ну, всем. Мы делаем родным, близким, нашим друзьям. Никто не остается без внимания. Но мы должны к этому быть готовы, чтобы нас не застала эта ситуация врасплох. Вот, вообще в оформлении Нового года и Рождества существует такая традиция, связанная, конечно, с историей, с Библией, почему такие цвета именно используются. Вот мы с вами оформляем зеленую елочку именно, да, на ней красиво смотрятся красные игрушки, шары, золотые банты. Откуда вот это сочетание таких трех цветов: красный, зеленый и так называемые все цвета света? Туда войдет и серебряный, и золотой, и просто белый. Но это все вот у этих цветов есть символика. Рождается Христос. Это красный цвет радости, зеленый цвет надежды, потому что с ним связано очень много у людей ожидания с приходом на землю такой мессии. Дальше. И это все озарено необыкновенным, конечно, такой радостью и светом, что обязательно здесь присутствует вот и золото, и серебро, и белый цвет. Но у нас это еще тем более связано с зимой, когда у нас выпадает белый снег, вокруг лед прозрачный, почти что серебристый. У нас очень много этого и в природе тоже цвета. Вот. Второе направление, и мы можем это пользоваться даже в оформлении подарков. Вот мы можем сделать такое классическое сочетание зеленого, красного и, допустим, золотого. Никогда не ошибетесь. Это будет всегда нарядно, красиво, торжественно и традиционно в то же время. Очень направление, но оно уже много лет актуально, и оно сейчас даже, я бы сказала, очень модно, это так называемое экологическое, когда мы используем все цвета земли, песка, природы, древесины, все, что вот нас окружает, такое из природы близкое. И третье направление будет цветовое, это связанное со звездным небом, потому что Новый год приходит ночью, Рождество тоже, да, и мы вот все, что связано с синим цветом, цвет звезд на небе, может быть, даже и голубой, вот такие вот, то, что называется цвета неба. Очень тоже красивое сочетание, тоже не ошибетесь, если сделаете красивую синюю бумагу, например, в упаковке, и перевяжете серебряной лентой, да еще в какие-нибудь добавите серебряные звезды, будет торжественно и нарядно. Но еще очень в нашей традиции, вот в России, мы очень так смотрим на восток, всегда поглядываем, и у нас используется, учитывается, какой год по гороскопу наступает. Ну вот мы провожаем в этот раз год крысы, и наступает год быка. Что связано с ним? Как раз вот все, что связано с экологической темой, попадает и в год быка. Как он любит традиции, он любит, чтобы, ну, если говорить, представить, да, бычка, что он пасется на травке, значит, вот эти зеленые цвета земли, они тоже опять все очень будут актуальны и востребованы. И в оформлении тоже. Ну вот это что касается, да, такой теоретической части.
Сколько у нас там уже ребят собралось? 10 человек. 10 человек. Подождем немножко или уже... Можно начинать. 6 минут. Ирина Владимировна, Да, слушаю вас. например, у меня есть такая вот оберточная бумага красного цвета с елкой, елочными игрушками. Такое подойдет? С Конечно. елочными веточками. Ну, прекрасно. То, что нужно. Я могу показать, какие у меня есть бумаги. Это в какую? Вот в эту камеру, да? Вот в эту. Вот смотрите, вот такая бумага новогодняя. Вот хоть она такая темненькая, но мне очень нравится, потому что на ней такие, ну, очень натуральная, что ли, да, как будто вот прям художник нарисовал только что. Такие мазки хорошие, как будто восковыми карандашиками. Такая бумага тоже пойдет, потому что, видите, она такая голубая. В общем-то, она не напрямую только новогодняя, но как новогодняя очень хорошо будет смотреться на подарках. Это вот светлый такой вариант. Не то снежинки, не то цветочки там такие. Вот популярная так называемая крафт-бумага. Видите, такая вот коричневенькая, да, как раз она не отбеленная, вот настоящая. Это нам в экологическое направление. Ирина Владимировна, Да. я хотела сказать, что вот мне родители купили такую коробочку, которая уже была упакована. Тут у нее такой вот слой есть, серебристый, ну и с оленями красный фон. Мне придется, похоже, еще один слой покрывать, так как все там заклеено скотчем. Ну и ничего страшного, может быть, это даже будет таким ходом, когда, знаете, вот человек распаковывает одна упаковочка, потом вторая, так растягивается момент отгадывания подарка. Ничего, вам же Но пока это тоже новогоднее. потренироваться, да, вас У меня вот с таким вот градиентом. От белого к темно-розовому. Отлично. темно-розовая? Хорошо, Да, это я же вот. сказала вам про как бы существующие, ну, такие вот традиции, да, прекрасно. Если вы делаете подарок человеку, который любит тем более этот цвет, наоборот, учтите и сделайте так, как вы считаете нужным. Прекрасно. Любая. А еще Любая- такая вот линия, а еще У такая меня лента тоже, есть, смотрите, такая есть... с серебристыми елками. Так, простите, не Я услышала. хотела сказать то, что тут есть такая вот белая лента с серебристыми елками. То есть они такие вот прям серебристые. Очень хорошо. У вас Ну, не однотонная лента, а еще и с вышивкой, да, с каким-то цветом. да. Ну, прекрасно. Вот такая, смотрите, есть бывает бумага, называется сжатая. Видите, как она тоже фактурная, красивая. И вот она у меня разных цветов, и можно использовать, какой вам нравится цвет. Как раз Новый год – это праздник, когда… Вы вспомните, какие игрушки на елке? Они же все разноцветные. Вот здесь может быть такой фейерверк цветов. Будьте смелее. Вот такие. С купюрами 5000-ми. Такой можно? Ой, Ну, Лиана, наверное, хочется пожелать, да, стабильности, какой-то уверенности в материальной в следующем году. Конечно, можно с таким делать. Это же должно быть много шутки еще в подарках. Пожалуйста. А вот такая бумажка, видите, она с этой стороны серебряная, так называемая вот фольгированная. Вот тоже вот она с новогодними колокольчиками или вон в сердечках. Можно и такую бумагу использовать. Вот это мне нравится. Мне тоже двухсторонняя. С одной стороны градиент, а с другой вот такой вот нежный розовый. Двусторонний, очень хорошо. А у меня, кстати, такая же бумага, которую вы сейчас показывали на коробке. Да? Да, такая серебристая, а тут красная. Ага, хорошо. Ну вот видите, такая нейтральная расцветочка, можно сказать, прям цвет елки, даже штришки такие, как хвойные. Тоже такая бумага годится. Но я сейчас взяла... Ну, друзья мои, вы как, готовы к упаковке? Конечно, готова. Ножницы, бумага, Да. коробочку. Да. Приготовили. Скотчик или клей есть у вас? Клей есть. Скотч, Хорошо. наверное. Скотч тоже есть. Коробочку у вас кубической формы или прямоугольный параллелепипед? Не Как? совсем кубическая. Это Прям как куб, только не куб. Ну, такая кубическая.
Да, ну вот смотрите, вот это вот у меня, например, коробочка, да, ближе к кубической форме. А вот такую я бы все-таки назвала вот уже прямоугольный параллелепипед. Вот такой формы. Знаете, вот у меня сверху выглядит как квадрат, сбоку как такой небольшой прямоугольник. Ага, Так вот у меня понятно. тут. Хорошо, тогда вот я вам буду немножко объяснять, там есть нюанс, вот смотря какой формы коробочка, да, немножечко есть особенности упаковки. Значит, начинаю мерить, сколько нужно бумаги. Вот у меня такой листик и коробочка. Сначала проверю, так, хватит ли мне этой бумаги, чтобы обернуть вот так коробочку. А вот так вот не хватит. Тогда на меня... Видите, у меня небольшой листик этот. У вас, может быть, даже он и побольше быть. Значит, вот давайте на готовой коробочке покажу. Вот смотрите, вот по этим сторонам у нас нужно так, чтобы бумажка обернула коробку, а вот на этих сторонах будут тут складочки. Вот. Поэтому давайте смотреть, чтобы вам хватило бумаги обернуть полностью коробочку. Вот у меня ее даже многовато, этой бумаги. Я сейчас... Нужно, чтобы нахлестик получался, когда вы обернете, буквально сантиметров 5, не больше. И лишнюю бумагу я даже отрежу. Потому что здесь такой возникает момент, что лишний материал нам мешает потом аккуратно сделать упаковочку. Вот большие острые ножнички и отрезаю лишнюю бумагу. Сначала еще покрыть надо ее, так чтобы она... Потому что... Пусть она лежит, видите, она все равно красивая, цветная. Вот даже этот клочочек потом куда-нибудь вам пригодится. Выбрасывайте, отложите в сторонку. Прямо вы успеваете, мам? Не особо. Померили, отрезали? Ну, сначала измерить надо, потом уже отрезать. Ну, конечно. А тут все сгибается. Сгибается. Не торопитесь, сделайте спокойненько. Я вот возьму даже вторую коробочку. Надо именно, чтобы она сначала верхнюю часть посмотреть, покроет или нет, или Ну, вот, как. вот чтобы, да, вот эту часть мы закрыли полностью, а вот здесь у нас будут на этой стороне, вот на боковых сторонах, будут складочки такие. А вот в этом месте обязательно нахлестик сантиметра 3-5, вот так должен быть, в зависимости от размера коробки. Побольше коробочка, нужно побольше нахлестик, поменьше коробка, маленький нахлестик. Надо кое-что сейчас. Немножко так, конечно, сложнее. Если бы мы с вами сидели в классе, да, сейчас бы я вам подошла, посмотрела. Тут какие-то египетские свитки, которые сами сворачиваются. Бумага, да, упаковочная, она, как правило, в рулончиках, и в этом есть проблема, что она все время хочет... Попробуйте на уголочке поставить какие-то предметики, чтобы держалось Да. у вас. Можно ластик, можно какую-то коробочку с скрепками положить. Она прям еще и изгибается очень сильно. И мнется. С кем-то мы так
Хорошо, беседуем. А остальные это делают, друзья мои, я не слышу. Да, да. Да, делаем. Отрезали бумажку, да? По одному направлению. Теперь будем рассчитывать по-другому. А вот смотрите, вот у меня коробочка, она такая, все-таки это вот прямоугольник, да? Прямоугольный параллелепипед такой. И я беру здесь бумаги сбоку, вот смотрите, оставляю, там, где мы будем делать складочки, примерно вот 2/3 от высоты коробочки. Вот столечко бумаги. А если у вас квадратик вот тут в торце, вот как на этой коробочке, вот если бы я вот эту упаковывала коробочку, у меня вот здесь квадратик, да, то надо взять бумажки 0,5 сантиметрика за середину коробки, вот так вот. И смотрите, мы придвигаем вот к краешку. Вот так вот, значит, при прямоугольном торце 2/3 примерно, 3/4, 2/3 вот так бумаги. А при квадратной, вот там будет мешать лишняя бумажка. Вы должны бумажку только прям 0,5 сантиметрика за середину коробочки отложить. С одной и с другой стороны. И аккуратненько отрезайте с другой стороны столько же. Вот я в данном случае где-то 2/3 с одной и с другой стороны оставляю. Режем бумажку. Клеечка у нас с вами будет на донышке коробки, поэтому вот у меня лицевая сторона коробки, а вот донышко. Здесь там упакованный стаканчик с подстаканником, красивый, подарочный. И шовчик будем делать как раз на донышке коробки. Для этого советую краешек, который будет находиться наверх упаковочки, подвернуть вот так вот 1,5–2 сантиметрика. Просто аккуратнее будет потом склеечка. Если у вас есть, вот видно было, да, вот там внутри бумажка, а сверху вот я стараюсь, чтобы примерно посередине сейчас получилась склеечка коробки. И вот в этот момент очень хорошо в серединочке натягиваем бумагу. Я сейчас сделаю с прозрачным скотчиком. Вот видите, такая у меня штучка есть. Называется скотч на диспенсере. Очень удобно отрывать. А вы смотрите, если у вас клеевой карандашик, значит, вот здесь надо будет вот так вам подлезть, помазать хорошенько. И самую серединку сначала давайте склеим. Самую серединку вот здесь вот. Натянем бумагу. Это важно, чтобы она потом красиво лежала по углам упаковки. И прозрачным скотчиком, небольшим кусочком вот так склеиваем посередине. Друзья мои, вы там успеваете? Да, разобраться тут. Так, в чем проблемка? Ну, именно начинаю заворачивать, разобраться с этим пытаюсь. Значит, вот смотрите, у вас с одной стороны короткие стороны бумаги, да? А вот эта вот большая сторона, она должна полностью у вас обернуть коробочку. Так.
длинная сторона бумаги, вот чтобы был нахлестик такой. И вот здесь, вот видите, я уже скрепила, и сейчас могу спокойненько что-то готовить дальше, вот свою работу. Бумага уже держится на коробочке. А подойдет клей ПВА, чтобы заклеить бумагу? Подойдет. Он немножечко просто дольше, да, клей, подождать надо. Ну, что делать? Склеивайте, чем есть, конечно. Тоже советую сначала вот так приклеить серединку, ну и потом можно, если вы клеем, то можно уже и вот так весь шовчик. А я вот перехожу. А клей-карандаш, например? Клей-карандаш удобнее будет, потому что он быстрее высыхает. Вот я только что вам показывала, вот у меня тоже есть клей-карандаш. Значит, я бы помазала вот серединку, склеила, и потом там, где коробочка вот заканчивается, да, вот в этом месте помазать. Поняли, где я показываю, да? Вот здесь. А вот эти пусть края будут вот так раскрываются. Там, где заканчивается у вас коробочка под бумагой. Угу. У меня тут есть такой специальный скотч, такой блестящий, но он как бы небольшой. Он подойдет? А может быть, его небольшими кусочками отрезать, и пусть он будет как дополнительный элемент декора такой прозвучит. Может быть, это и хорошо будет. Угу. Давайте перейдем теперь к формированию вот, боковых сторон упаковки. Вот у нас с вами сверху шовчик, и мы вот так с вами опускаем бумажку вниз на боковую сторону коробочки. У кого здесь квадратик в торце, это будет только до середины, значит, доходить, да, чуть-чуть за серединку доходить бумажка. А у меня вот здесь прямоугольничек, поэтому вот так. Теперь доводим вот так бумагу до самого конца коробочки и делаем складочку на бумаге. И здесь тоже доводим до самого края коробочки, и тогда делаем такой заломчик, складочку. Так, теперь следующий этап. Вот сюда можно. И опять до края. Так, чтобы вот уголочки были хорошо натянуты. Бумажки. Эту сторону сюда. Опять проверяем, чтобы уголочки были обтянуты. Вот. Получается, ребят? Повторить этот момент? Нет. Да, давайте, а то я только что скотч нашел. Не увидел. Искал. Так, ну вы заклеили в 3 местах вашу коробочку. В серединке вот так ближе к краям. Да. И переходим вот к этой стороне. Теперь опускаем вниз, доводим бумажку до края бумаги и делаем жесткую складочку. И здесь также. Мы сейчас и будем еще вторую сторону делать, поэтому я немножко повторю там. Так, и так. И вот теперь совсем, чтобы было аккуратно, прям можно даже вот этот уголочек подвернуть. Видите, чтобы он шел от линии до линии. Вот. Прям вот так у нас получается. И вот теперь вот эти места, вот смотрите внимательно, вот этот клапаночек последний, который закрывает, вот так заклеиваем скотчиком. С одной и с другой стороны. Старайтесь одинаковые кусочки скотча, чтобы он аккуратненько смотрелся. Прям вдоль линии и немножко за ее пределы. Видите, какой здесь аккуратный получился у нас с вами бачок на коробке. Простите, у меня тут есть лишняя бумага, там, где надо бачки. Ее подрезать? Ну, если она у вас
заходит за коробочку, конечно, ее надо отрезать. Вот это вот с самого начала немножечко, да, наверное, получилась такая промашечка. Вот еще раз повторюсь, что бумага должна быть, вот смотрите, вот когда прямоугольный торец коробочки, то не доходить до края коробки. А если квадратик, то вообще только полсантиметрика за середину коробочки бумажка должна заходить. Так, может быть, вы посмотрите, чтобы вот, потом сделаете еще. Не пропустите вот этот момент, как формируется бачок коробки. Значит, опускаем бумагу, проходимся вот так пальчиком до самого конца коробочки, до краешка, тогда образуем складочку. И с этой стороны также доходим до краешка и делаем складочку. Дальше сгибаем бумагу и смотрим при этом, чтобы у нас хорошо были обтянуты уголочки коробки. В эту сторону и в эту. Так. И вот так же, как мы на той стороне с вами делали, вот она у нас, видите, вот можно и так оставлять, вот такой уголочек. Ну, просто они могут отличаться на правой, на левой боковинке. Я советую лучше подвернуть. И чтобы было вот так вот от линии до линии. Вот прям получается как вот. И скотчиком подклеиваем здесь. Так, натягиваем все, чтобы аккуратненько было. Вдоль вот этой линии, вот этой, да, и немножко за ее пределы клеим. И здесь вот вдоль линии и немножко за ее пределы. Да? Еще раз показываю. Вдоль вот этой линии немножко за ее пределы. Как там дела у нас? Да, с квадратом трудно говорить, как это разобраться. Квадратом, да? Хорошо. Да. Вот это сейчас готовый вариант. Давайте квадратик тогда. Вот такая у меня есть коробочка. Сейчас мы на ней быстренько повторим. Так, значит, в этом направлении бумаги, чтобы хватало. Как раз там, где квадратик, у вас может оставаться прям такой вот острый уголочек. Значит, здесь вот я выбираю бумажки, чтобы чуть-чуть за краешек коробки уходило. Оборачиваем. Кто сделал, немножечко потерпите, сейчас мы продвинемся дальше, поможем тем, у кого квадратные коробки. Опускаем вниз. Тоже немножко многовато, даже бумажки можно и поменьше взять. Тоже немножко подрежу. Как можно это делать, если вдруг промахнулись? Исправить немножко ситуацию. Опускаем вниз тоже бумагу, прорабатываем боковинки, вот так вот доходим до конца. Эти стороны сюда. И здесь у нас с вами должен получаться такой острый уголочек. Если мы правильно рассчитали бумажку, да?
И можете его даже не подгибать, а оставлять таким остреньким. Так. Подклеиваем боковинки. Вот у нас с вами одна сторона. Давайте еще раз повторяем. Бумажку опускаем, прорабатываем уголочки. Видно, друзья мои? Да. Вот сюда. Такой, стараемся, чтобы такой вот острый уголочек получался. Это не так просто. Ну, с опытом, ребят. Вы хотя бы сейчас идею поймете, потом будете когда делать. Ну вот здесь он у меня все-таки это тоже, видите, он хоть и стремится к квадрату, но в данном случае в торце немножко это такой прямоугольничек. Ну вот такой же получился тут уголочек. Заклеиваем его. Ну и наша с вами упаковочка вот в основном готова. Теперь бы нам хорошо научиться ленточкой перевязывать. Как мы готовы к этому этапу? Теперь бы для начала Да. скотчем подклеить коробку. Ну, отрезайте, подклеивайте скотчиком. Отрезайте его. Просто так получилось, что у меня на одной стороне меньше упаковочной бумаги, чем на другой. Может быть, мне чуть подтолкнуть тут? Можно подтолкнуть коробочку, конечно. Это Она нормально. просто сдвинулась в процессе упаковки. Обязательно немножко подтолкните ее. Такое бывает. Вы же не приклеили бумагу к самой коробке, она же позволяет там двинуться. Мгм. Вот, а я пока готовлю ленточку, и вы приготовьте. Давайте посмотрим, какие... Вот у меня Я есть уже. выбор по цвету, я могу посмотреть. Вот возьму пошире ленточку. Вот видите, у меня такая газетная бумага, да? А-ля газетка французская. Да. И здесь игрушки, вот мишки такого охристого цвета. Мне кажется, вот эта ленточка вполне подойдет. И очень у нее такой новогодний золотистый цвет. Вот я ею воспользуюсь. А так здесь есть еще. И вот это неплохо, но это ярче. Хорошо там будет. И хочется пошире. Коробочка раз большая, и она так немножечко вес имеет. Поэтому лучше ленту взять пошире в данном случае. А вот на такую коробочку, да, вот мы с вами еще упаковывали, я бы, может быть, даже взяла, может, даже что-нибудь контрастное. Похоже, сегодня на этом мастер-классе можно себя почувствовать упаковщиком подарков для Алиэкспресса. Согласна. Почувствуйте себя оформителем для своих близких, прежде всего. Можно так из почтового ящика газеты забрать. Можно забрать. А знаете, как красиво упаковать в газеты, а их еще можно белой красочкой немножко так потом мазнуть немножко, знаете, такой кисточкой, которая дает такую разряженную такую красочку. Очень Ой, только эффектно. бы не переборщить потом. Ну, надо поэкспериментировать, да, чтобы понять. Мне, кстати, вот на это даже бы синяя понравилась лента. Смотрите, какое сочетание тоже. Как говорится, интересное. экспериментатор на нас на 5. Можно будет в конце посмотреть. Через мою ленточку можно прыгать, как на скакалке. Да. Смотреть, что получится. Друзья мои, ну что, переходим давайте к ленточке. Приготовьте завязочку, которую вы... Это может быть лента такая атласная, может быть вот такая пластиковая ленточка. Видно, да, вот такие варианты тоже. Сейчас. Да, Это может быть вот такая
льняная веревочка. Может быть, Вообще какой-то куча идей. Да. идей очень много. Но мы сейчас вот давайте научимся с вами завязывать. У нас бантик с вами будет в середине коробочки. Вот мы крест-накрест ее перевяжем, коробочку, и вот тут у нас наверху в середине будет бантик. Оставьте сантиметров 20, чтобы завязать бантик, хвостик. Ага. Придерживайте ленточку в середине предполагаемого бантика и начинаем. Обходим вокруг коробочку снизу, приходим вот к этому месту, где предполагаем бантик делать. В этом месте поворачиваем ленточку, опять подводим ее. Видите, я пока не отрезаю, от бобинки работаем. Подводим опять под коробочку. А вот теперь, оставляя вот от центра сантиметров тоже 20, острыми ножничками вот так наискосок отрезаю ленту. И вот она, когда пришла к этому моменту, да, к моменту завязочки, лента проходит над узлом, под узелок, и вот так по диагонали натягиваем как следует, чтобы ее можно было завязать. Я еще раз сейчас повторю, но вы посмотрите. Потом сейчас все вместе сделаем еще разочек. Завязываю вот уже на узелок, вот она теперь держится. Поправили везде, смотрим. Вот у меня у ленты ярко выражена блестящая сторона и матовая изнанка. Конечно, вот на нас должна смотреть блестящая сторона ленты, это важно, чтобы она нигде не... И сами себя проверьте, снизу у вас никакой перекрутки, а вот так вот плоско ленточки друг на друга ложатся. Знаете, смотря на мой подарок, можно придумать оправдание, что его просто на почте помяли. Ну, вы первый раз делаете, не будьте так уж строги к себе. Ну и завязываем бантик, ну просто обычно, посоветую пока сделать, как вот вы на шнурочках завязываете. Такой, хотя бы такой бантик. Знаете, теперь я знаю, на какую работу я точно не пойду. Не надо так быстро делать выводы. Когда человек делает первый раз, тем более вот так вот в режиме онлайн, это всегда непросто. Поэтому не торопитесь. Зачем так это? Я же говорю, это шутки. Есть золотое правило: никогда не говорите никогда, а то как раз в этот самый и наступите в эту самую ситуацию. Вот. У меня специально вот такие большие портновские ножницы. Я не режу ими бумагу, а только режу ткани и ленты, вот такие тканевые. И они тогда остаются острые, легко можно раз и вот так всегда подрезать, не будет заедать. А смотрите, вот у нас с вами есть бантик, так а мы можем что-то в него добавить. Это могут быть какие-то елочные украшения. Вот как красиво. Кусочек бусиков прозвучит там хорошо. Вот. Сейчас мы еще раз подвяжем. Так. Кстати, если коробка, например, получится кое-где очень плохо, можно придумать какие-либо идеи, чтобы ее исправить. Ну, конечно, можно придумать, но просто на это у вас будет уходить потом много времени. Лучше научиться, как нужно, а плохо оно всегда само получится. Что же знаете такое? Старайтесь пока, чтобы получилось. Я сейчас, знаете что, у меня есть такая вот такого цвета узенькая ленточка.
Вот видите, здесь есть отверстие. Я тоже срежу ленточку на острый угол, чтобы вот сюда попали украшения. Я немножко поджидаю пока, кто у вас там доделывает. Так, еще раз повторить ленточку на другой коробочке. Давайте. Да. Ага, хорошо. А это сейчас уж доделаем тоже, чтобы у нас была красота законченная тут. Видите, как мы с вами быстренько бантик сделали и добавили еще вот аксессуаров. Ну, не все смогли быстренько. Ничего, ничего. Ну, что вы сравниваете? Вот представьте себе, я этим занимаюсь столько лет, преподаю взрослым людям упаковку подарков в том числе. Опыт-то же уже другой. Ну да. Первая коробочка, ну, как говорится, первый блин комом. Это нормально, потом ситуация поправится. Ну вот видите, какой у нас декорчик Потом получился. второй. Мы и бусики добавили, и вот эти вот колокольчики. Так, давайте вот теперь вот это, на этой коробочке сейчас попробуем, как мы с вами хотели, да? Еще повторить нашу завязочку. Контрастненько, чтобы видно было. Возьму ленточку, чтобы вам получше было видно по цвету. Вот у нас с вами здесь будет располагаться бантик. Значит, оставляем сантиметров 20, 15-20. Придерживаем пальчиком там, где будет у нас бантик с вами. Обходим коробочку вокруг ленточкой. Вот это вот теперь момент. Вот такой надо сделать поворотик ленты. И снова придержать пальчиком. И теперь обойти ленточку опять снизу, ленточкой, да, другие боковые стороны. Отрезаем, чтобы у нас было с вами опять сантиметров 20 от бобинки, чтобы мы заранее не отрезаем ленту, чтобы рассчитать именно, сколько нам необходимо именно на эту коробочку. И вот последний, который пришел, хвостик последний, он проходит над узлом, под узел. И вот теперь вот они по диагонали вот так вот натягиваем ленточку и завязываем на узелок. И проверьте себя, что у вас с изнаночки никакой перекрутки, а две плоские ленточки. И тоже узелочек завязываем, бантик завязываем блестящими сторонами на зрителя. Ленточка, чтобы смотрела. Небольшой бантик, а лишние хвостики подрежем. А можно и шарик добавить, например, такой коричневый. А вы знаете, что на этих шариках отлично можно рисовать вот такими маркерами. Можно прям маленько, можно пожелание написать. Можно поздравления. Да, очень здорово. Можно снежинки рисовать. Сейчас я их разделю. Ага. Угу. Ну что напишем? Счастье в новом году, да? Вот, смотрите как. Главное сейчас в этом новом году это здоровье.
Правильно говоришь. На следующем напишем здоровье. Ну, как раз в понятие счастья обязательно входит как составляющая здоровье. Какое счастье без здоровья? Вот так, даже восклицательный знак поместился. Можно и белым. А вот сейчас беленьким я попробую добавить сюда снежинки. Немножко золотой хуже виден? Или можно контур сделать белым? Или вот я просто попробую, вот, чтобы вы увидели, о, как хорошо видно белый цвет вот на этом шарике. Видите, вот такие снежиночки простенькие. Заиграл наш шарик. Был совсем такой обычный, не цветной, а стал вон какой симпатичный. Можно его сюда к подарочку. Он совсем индивидуальный, с личным посланием получается. Я боюсь, мою коробку не откроют. Там 2 слоя, а второй слой полностью скотчем покрыт. Неизвестно, есть ли там коробка на самом деле. Под скотчем. Это может быть как пустой подарок без коробки. Как часто очень делают. Как шуточные. Дарят подарки, а там пустая упаковка. Ну, такой мне, например, не нравится совсем. Такие шутки. Подарок должен быть. Ожидания должны быть оправданные. Друзья мои, вот я вам хотела показать... Можно сначала пошутить, а потом подарить подарок. Хорошо. То и настроение стоит лучше еще. Самой нижней точки, да, разочарования, потом до такой радости. Вот хотела вам показать. Смотрите оформление коробочки какое. С помощью вот таких сосновых иголочек. Догадались, как это сделано? Ну, по-моему, понятно, да? Сейчас вот я приложу к такой коробочке. Когда мы с вами отделяем иголочки, вот здесь вот проводим клеем. Проводим клеем в этом месте. Если у вас есть дома клеевой пистолет, вот очень удобно на него, конечно, приклеивать. Моментально застывает. И вот так вот располагаем друг за дружкой, приклеиваем. Побольше клея нанести надо. И дать ему высохнуть. Клеевой пистолет есть. Да вот, во-первых, устанавливать негде, во-вторых, наверное, уже от старости заржавел изнутри. Ладно, очень много комментариев, иногда отвлекает людей от работы. Ладно. Вот посмотрите, по всей поверхности мы можем вот такие сделать вот иголочки, а потом просто перевязать по центру ленточкой. Вот как раз такое экологическое направление. Бумага использована, крафт-бумага, натуральные иголочки и тканевая ленточка с колокольчиками. Как вариант вам. Давайте вот этот рассмотрим вариантик декора. Вот здесь мы не крест-накрест делали ленточку, а только использовали, заняли вот боковые стороны, да? И видите, как по широкой ленточке можно потом добавить вот такую вот узенькую. Она может и в бантике прозвучать, а может быть тут подклеена аккуратненько. Очень хорошо смотрятся вот такие сочетания двух материалов. И вот сюда бы я добавила снежинки. Простите, пожалуйста. Умеете вырезать снежинки? Сейчас, секундочку, да, я закончу мысль. Хорошо. Вот такие вот рукотворные снежиночки. Сами умеете вырезать? Смотрите, как хорошо они дополняют нашу упаковочку. Даже сюда вот еще, вот можно даже добавить потом вот такую стеклянную галечку. Видите, она начинает сочетаться с лентой по цвету, создает дополнительный декорчик такой нарядный. Очень тоже коробочка получается интересная.
Не буду сейчас приклеивать, просто вам как идею показываю, что возможно. Можете использовать вот такие готовые салфеточки. Тоже они очень напоминают снежинки, они очень хорошо смотрятся в новогодних упаковочках. Можно ее даже вот так, знаете, как разрезать, например. Даже не целиком, вот она у меня, например, здесь большая. Вот, например, одна половинка здесь прозвучит, а другая вот здесь. Вот все равно это будет вот смотреться как такое. Особенно если там чашечка упакована чайная. И представляете, и прям такой же идет намек. Это одновременно и фрагмент снежинки, и одновременно это вот салфеточка, на которую ставится чашка. Самой нравится. Так вот, я хотела спросить, а можно сделать коробку как именно декоративную, то есть декор? Вот отвечаю на твой вопрос. Вот смотри, я какую сделала, вам хотела показать коробочку. У нас наступает год быка, и вот эта коробочка может стоять на столе. Я бы еще крышу сейчас сюда добавила. Это такое а-ля стойло, что ли, да, домик для бычка. Такой получается. Давайте-ка крышу сделаем. Крышу, вот сама основа домика готова. Очень легко делается крыша. Складывается листик бумаги пополам. Вот я взяла по цвету крафт бумагу, потому что она хорошо сочетается по цвету с той, которую я там использовала. Да, и деревяшечки, вот эти спилы. Здесь как раз вот эти вещи, это просто нарезанные палочки. Очень удобно клеить на клеевой пистолет быстро. Но, в принципе, можно и на ПВА, все равно будет хорошо держаться. Чуть подольше надо пальчиком придержать, чтобы приклеилось. Так. Тоже бумага, видите, хочет сворачиваться немножко. Когда вы хотите укоротить бумажку, можете ее в противоположную сторону свернуть, ее закрутки. Она немножечко стала попрямее. Сейчас изобразим крышу. И здесь нам как раз понадобится клей. Я буду приклеивать прямо на тот же карандашик клеевой здесь. Вы посмотрели, да, что коробочка, это вот классика жанра, коробочка с бантиком, а так можно же придумать на основе... Сейчас я вижу, что она у меня длинновата. Сейчас немножко покороче. Крыша будет очень нависать. Такой домик для бычка получается. Угу. Видите, он может... Такая вещь может быть оформлением стола, самостоятельным, декоративным таким элементом. Да. А в то же время там может быть и подарок быть упакован. Друзья мои, покажите нам, пожалуйста, что у вас получилось. Пока бантик еще не завязываем. Сейчас я... Сейчас покажу. Момент. Только еще чуть-чуть. Надо подождать. Так, вот вижу коробочку. Сейчас так. Это Самира, да? Подпись там была. Очень красиво. Самир, у тебя, по-моему, очень аккуратненько, и по цвету все хорошо подобрано.
А покажи ее боком, коробочку еще нам. Ага, вот у тебя такие получились, да, складочки? Ну, имеешь право. Это, я вам давала рекомендацию, как лучше делать, но ты немножечко вот по другому пути пошла. Ага, Так, хорошо. Что еще? осталось Ну, кто завязать еще бантик. покажет? У вас же там много ребят. Да, У меня сейчас камера не работает, но я подключаюсь Щас. какими-то от конфет. А вы нам можете потом сфотографировать и прислать? Пошлите своему классному руководителю, чтобы у нас была обратная связь, посмотреть, что же получилось. Ладно, ребят? Раз. Я включаю. Так, вот. И уже даже там и декорчики какие-то. А что это беленькое у тебя? Ой, какая коробочка большая. Вот хорошая коробочка-то очень. И очень красиво сочетаются елочки и бантик в горошек. И какой ты А прям это целый... кабан, Ну, это например, кабан не завязал. Наташа, а у тебя там шарики использованы, еще что? Да. А еще блестящая такая лента. А, ты еще добавила, да? И остатки от бумаги. Сделали такую гармошку и согнули и приклеили. Вот. Ага. Прекрасно, молодцы. Ага. И концы ленты закрутили. Да. Тебе мама помогала? Да. Ага, вы с мамой вместе. Молодцы, очень хорошо. Да. Можно еще и по самой коробочке, она однотонная, да? Вот у вас там с белым цветом этот шарик, можно даже те же самые Больше нет. снежинки. Нет, белые снежинки можно нарезать из белой бумаги, разбросать. Хорошо тоже будет. Молодцы. Я еще не завязал, но вот что получилось. Вот такая коробка. Пока не завязал еще. Классному руководителю отправить, да? Да, пошлите, пожалуйста. Вот Может, такой с сторон снять? Так, Вот такая вот ага. коробка Где у тебя получилась. там скотчи-то у тебя присутствуют? Ну да, потому что много скотча пришлось использовать. Основательно подклеил. Зато Мгм. своими руками. А ты знаешь, что это очень ценно? В последние годы даже в той же Европе не всегда обращаются в стол упаковки. Считается более ценным, если человек сам завернет подарок. Пусть это будет не очень профессионально, где-то там кривовато, но от всей души сам делал. Сейчас Так буду что- завязывать бант. Так что, да, давай. Друзья мои, ну вот сегодня мы познакомили вас, ну, можно сказать, с азами только вот этого упаковочного ремесла. Это самое основное уметь обернуть коробочку. Конечно, это тоже, это, между прочим, стало уже отдельной такой темой декоративно-прикладного искусства. Здесь очень много, что можно и фантазировать, и есть уже приемы, которые можно изучить. Но я рада, что мы с вами уже соприкоснулись, и уже вы что-то сумеете сделать к Новому году, и знаете, как это делать. Ну да, это главное. Да. Есть еще вопросы? Можете еще раз показать, как бант завязывать? Давай покажу тебе специально еще разочек. Что, запись остановлена? Запись остановлена. Давай, да.